Станиславович, скажете? Все, можно начинать? Меня так слышно? Добрый день, участники нашего форума, уважаемые родители, уважаемые абитуриенты, уважаемые коллеги из образовательных. Здравствуйте всем. Сегодня мы вам представляем Сыктывкарский колледж сервиса и связи. И сначала мы посмотрим фильм о колледже. Парикмахерское искусство относится к сфере услуг. Индустрия данного направления постоянно развивается, является стабильно устойчивой в своем развитии. Выпускник, освоивший образовательную программу, должен обладать следующими профессиональными компетенциями: выполнять современные стрижки и укладки с учетом индивидуальных особенностей клиента, выполнять окрашивание волос и химическую завивку с использованием современных технологий, проводить консультации по подбору профессиональных средств для домашнего использования. Освоив профессиональный модуль подбор и выполнение причесок различного назначения с учетом потребностей клиента, студенты умеют выполнять прически различного назначения, повседневные, вечерние, для торжественных случаев, с учетом актуальных тенденций моды, изготовлять постижерные изделия из натуральных и искусственных волос с учетом потребностей клиента, выполнять сложные прически на волосах различной длины с применением украшений и постижерных изделий. На учебных занятиях студенты выполняют современные парикмахерские услуги, в том числе химическую завивку с применением инновационных технологий, инструментов, приспособлений и препаратов профессиональных фирм. В учебных салонах колледжа имеется все необходимое современное оборудование. От того, как мастер заботится о здоровье и самочувствии клиента, насколько внимательно он относится к его пожеланиям и безопасности труда, зависит профессиональный результат. Делопроизводство – одно из важных направлений деятельности многих компаний и организаций. Его суть заключается в сборе, оформлении и сохранении всей документации предприятия. В наши дни работа с документацией в организации или компании занимает достаточно много времени, поэтому присутствие в штате специалиста с профильным образованием документационное обеспечение, управление и архивоведение – насущная необходимость. Среди основных требований, которые чаще всего работодатель предъявляет делопроизводителю, это знание основных положений единой государственной системы делопроизводства и специальные отраслевые акты, в которых изложено, как правильно вести документацию, уверенно владеть компьютером и офисной оргтехникой, уметь быстро и грамотно работать с документацией, а также выполнение персональных просьб руководителя, прием и осуществление телефонных звонков, коммуникация с клиентами, ведение корреспонденции. В человеке должно быть все прекрасно – и лицо, и одежда, и душа, и мысли. Эти слова классика стали девизом специальности – конструирование, моделирование и технология швейных изделий. Эта специальность является универсальной в индустрии одежды, так как объединяет художника, конструктора и технолога. Модельер-художник придумывает образы будущей одежды. Модельер-конструктор переносит эти образы на ткань, делает выкройки. Модельер-технолог подбирает для придуманной модели материалы и выбирает технологии производства. Тому, кто хочет стать технологом-конструктором, необходимо начать с азов, а именно с изучения технологии пошива одежды. Важный плюс в становлении технолога-конструктора – это участие в конкурсах профессионального мастерства. Растущему кутюрье без этого никуда. На подобных мероприятиях он может получить изрядную порцию знаний о последних модных тенденциях и попробовать свои силы в сравнении с другими мастерами. Требования к современному специалисту почтовой связи очень высокие. Это и прекрасное знание компьютера, и умение работать с людьми, и знание языков, и владение навыками канцелярской работы, быстрая реакция и острый ум. Специалист почтовой связи занимается организацией работ по предоставлению услуг почтовой связи, решает задачи маркетинга, заключает коммерческие сделки, исследует рынок услуг почтовой связи.
Также специалисты почтовой связи контролируют ведение кассовых операций, обеспечивают экспедирование периодической печати, обеспечивают обработку, обмен, транспортировку и сохранность почтовых отправлений, условных ценностей и денежных средств. Оператор связи оказывает услуги по приему, обработке и вручению почтовых отправлений, писем, бандеролей, посылок, денежных переводов, внутренних и международных. Предоставляет услуги по подписке периодических печатных изданий, реализует товары народного потребления, принимает платежи за коммунальные услуги, выплачивает денежные переводы, выдает пенсии, оказывает почтово-банковские услуги, оформляет страховые полисы по обязательному и добровольному видам страхования. Технология эстетических услуг – это комплексный уход за кожей лица, гигиенический массаж, аппаратная косметология, выполнение косметических процедур по уходу за кожей лица. Выпускники, освоившие эту образовательную программу, должны овладеть следующими профессиональными компетенциями: выполнять окрашивание бровей и ресниц, коррекцию бровей, наращивание и ламинирование ресниц, выполнять различные виды макияжа – дневного, вечернего, свадебного, создавать фантазийные образы для шоу-программ, уметь оказывать услуги по маникюру, классическому, европейскому, аппаратному, комбинированному, экспресс и спа-маникюру, выполнять гелевое покрытие ногтей, наращивание ногтей, дизайн покрытия в различных техниках, выполнять классический, аппаратный, комбинированный педикюр, спа-уход за стопами, массаж ног и покрытие ногтей лаком. Выпускники владеют различными массажными техниками, это липкий массаж, стоун-массаж, обертывание тела и так далее. Современный бизнес – это совокупность расчетов, вычислений, разнообразных форм анализа и прогнозирования. Также в деловой сфере необходимо вести отчет перед разными контролирующими органами. Специальность экономика и бухгалтерский учет по отраслям обучает бухгалтеров тонкостям законодательства в области ведения расчетов, правил оформления документации, видов отчетности и регламенте ее составления. Сейчас все магазины, офисы, организации и отдельные дома и квартиры заботятся о собственной безопасности. В этом вопросе им помогают пожарные и охранные сигнализации. Установкой таких систем занимается электромонтер охранно-пожарной сигнализации. Их работа заключается в передаче сигнала на пульт оператору. Датчики охранной системы фиксируют попытку взлома, а датчики пожарной – воспламенение и наличие дыма. К основным обязанностям электромонтера охранно-пожарной сигнализации относятся установка, монтаж и наладка оборудования, аппаратуры и приборов охранной, тревожной, пожарной и охранно-пожарной сигнализации, систем охранного телевидения, контроля и управления доступом, оповещения и управления эвакуацией людей, бесперебойного и резервного электропитания, охранного освещения, оперативной и постовой связи, пожарной и инженерной автоматики. Электромонтер линейных сооружений телефонной связи и радиофикации занимается монтажом и демонтажом воздушных линий связи, переустройством скрещивания проводов, техническим обслуживанием и устранением повреждений на магистральных воздушных линиях. Устраняет кабельные повреждения, обслуживает и устраняет все виды повреждений в таксофонах, проводных телефонах, на абонентских пунктах. Это профессия для людей терпеливых, выносливых и внимательных. Это не механический труд, это профессия для думающих специалистов, что является гарантией качества и надежности работы сети связи. Если телефонные кабели – это артерии связи, то обслуживающих их работников можно назвать службой спасения. Они всегда на посту и по первому зову, словно скоро, мчатся к месту аварии и нередко восстанавливают связь в самых экстремальных условиях. Невозможно добиться высокого качества услуг связи без отличного состояния линейно-кабельных сооружений, которые обеспечивают людей этой профессии. Уточним немножко информацию. Значит, на базе 9 классов можно у нас получить профессию электромонтер по ремонту линейно-кабельных сооружений телефонной связи и проводного вещания, профессию электромонтер охранно-пожарной сигнализации, профессию оператор связи, получить специальности технология парикмахерского искусства, специальность почтовая связь, специальность конструирование и моделирование технология швейных изделий
и технологии эстетических услуг. На базе 11 классов можно получить профессию парикмахер, специальность документационное обеспечение управления и архивоведение, специальность экономика и бухгалтерский учет, специальность технология парикмахерского искусства и специальность технологии эстетических услуг. И на заочное отделение у нас специальность документационное обеспечение управления. Вопросы, пожалуйста. Нет вопросов? Заочно только вот это, да? Заочно у нас документационное обеспечение управления. Еще забыла сказать, для лиц с инвалидностью и ОВЗ у нас отдельная группа, мы набираем на специальность экономика и бухгалтерский учет после 9 класса. Они должны быть обязательно с аттестатом или со справкой? Обязательно. Мы принимаем только на основании аттестата и смотрим средний балл аттестата на творческие специальности, такие как технология парикмахерского искусства, технология эстетических услуг, конструирование, моделирование, технология швейных изделий. Еще сдается экзамен по изобразительному искусству в виде тестирования. Тестирование проходит онлайн. У нас, к сожалению, ничего нет со справкой. Да. Конструирование, моделирование, технология швейных изделий без предпенсионного возраста. Есть возможность какая-то обучиться? Это курсы по демографии. Да, проект демографии. Бесплатно. Вот где это у вас тоже обучают? Это через Центр занятости населения. Надо будет обратиться туда, и потом уже через них организуются курсы. Есть такие курсы, да. И можно получать, Да. даже с документом, да? Да, но видите, это немножко, это не через приемную комиссию, это отдельная у нас, да. Но курсы такие есть, возможность учиться тоже есть. Можно курсы еще пройти по парикмахерскому искусству, и косметике, маникюр, педикюр. Тоже есть возможность через проект «Демография», ну и можно через платно. То есть проект «Демография» идет на бюджетной основе, а платно уже через договор, по договору. А платно моделирование технологий Нет, у нас платных групп нет, платных мест. Все на бюджетной основе. У нас платные, получается, после 9 класса технологии эстетических услуг, после 9 класса это платно. И платно на базе 11 классов это технология парикмахерского искусства. Остальное у нас бюджет. Приходите к нам. Стоимость обучения в районе 100 тысяч в год. В год. Очень большая сумма, да. С этого года. Кто не знает, мы находимся на улице Морозова, 118, приемная комиссия у нас по Морозова 116. 114, извините. Номер телефона приемной комиссии 32 04 46. Прием документов уже ведется, приемная комиссия работает с 9 до 3. Суббота, воскресенье, выходной. Спасибо большое. Спасибо. Есть какие-то вопросы? Были уже вопросы, да. Хорошо. Спасибо. Спасибо вам большое. Спасибо большое еще раз. А сейчас приглашаем Сыктывкарский автомеханический техникум. Добрый день. Здравствуйте. Я так думаю, что, наверное, всем мальчишкам будет достаточно интересно, Всем что будет происходит в этом колледже. Да. Достаточно интересные направления, насколько я помню, там были. Сейчас все расскажу И более сейчас, подробно. да. Здравствуйте, уважаемые друзья. Я думаю, мне слышно через микрофон. Абитуриенты, их родители, все те, кто смотрит нашу трансляцию, вас приветствует Сыктывкарский автомеханический техникум. Предлагаю нашу сегодняшнюю совместную работу выстроить таким образом. Сначала вводное слово мое, потом небольшой профориентационный видеофильм, подготовленный нашими студентами, и в дальнейшем, если возникнут вопросы, соответственно, я на них отвечу. Значит, техникум является одним из ведущих и одним из старейших учебных заведений Республики Коми. В этом учебном году наш техникум отметил свой 85-летний юбилей. За 85 лет своего существования техникум выпустил тысячи профессионалов и специалистов, востребованных и занятых
активной трудовой деятельностью в транспортной сфере, в сельском хозяйстве, в лесной промышленности Республики Коми. Образовательная деятельность ведется на современном уровне и гарантированно обеспечивает студентам техникума получение многоуровневого профессионального образования на серьезной фундаментальной базе, которая в свою очередь отвечает всем современным требованиям и запросам времени. В техникуме осуществляется подготовка по следующим специальностям. Я вскользь их сейчас упомяну, более подробно вы сможете ознакомиться в видеопрезентации. Это организация перевозок и управления на транспорте, техническая эксплуатация подъемно-транспортных дорожных машин и оборудования, техническое обслуживание и ремонт двигателей, систем и агрегатов автомобилей, эксплуатация транспортного электрооборудования и автоматики. Очень нам отрадно, что в этом году мы вновь набираем такое направление подготовки, как технология лесозаготовок. Республика у нас лесная, лесной кластер надо развивать, а чтобы развивать кластер лесной, нужно соответствующие специалисты, которых мы и выпускаем. И также профессии – это машинист дорожных и строительных машин, мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей, и совершенно новое направление подготовки, которое мы в этом году только запускаем, это машинист лесозаготовительных и трелевочных машин. Более подробно, как я уже сказал, в видеопрезентации сейчас вы с этим сможете ознакомиться. В техникуме широко развито социальное партнерство с предприятиями региона и иными предприятиями. Осуществляется оно путем взаимовыгодных отношений, что позволяет получить заказы от работодателей на подготовку кадров. Более подробно также они будут представлены на презентации, которая сейчас будет. В настоящее время существенно обновлена материально-техническая база, приобретена новая учебная техника, открыты центры проведения демонстрационных экзаменов. Это такие как кузовной ремонт, обслуживание грузовой техники, ремонт и обслуживание легковых автомобилей, экспедирование грузов и управление бульдозером. Вот основные моменты, которые в вступительной части я хотел озвучить. Сейчас я предлагаю включить нашу видеопрезентацию, подготовленную студентами, именно вот с целью профориентационной работы. И в дальнейшем кое-какие моменты я еще озвучу и готов буду ответить на вопросы. Государственное профессиональное образовательное учреждение. Сыктывкарский автомеханический техникум. Прием на 2022-2023 учебный год. Не секрет, что мы остаемся монополистами по подготовке транспортных направлений, потому что за 85-летнюю историю у нас для реализации этих программ имеется все необходимое, которое отвечает самым современным требованиям. У нас остаются ряд планов и ряд направлений, которые мы планируем реализовать в ближайшее время. У нас обновлен практически на 80% весь автопарк, который на сегодняшний день насчитывает более 80 единиц. У нас закуплены новые транспортные средства, новые тракторные средства. Поэтому наша техника, наши кадры, наша история – это наша реклама. В достижении своей цели наш техникум получает неоценимую поддержку и помощь от социальных партнеров. Всего их более 150. Сыктывкарский автомеханический техникум принимает на обучение по программам подготовки специалистов среднего звена. Обучение очное. На базе 9 класса срок обучения 3 года 10 месяцев. Направление подготовки. Организация перевозок и управление на автомобильном транспорте. По видам 20 человек. Техническая эксплуатация подъемно-транспортных, строительных, дорожных машин и оборудования. По отраслям 25 человек. Техническое обслуживание и ремонт двигателей, систем и агрегатов автомобилей. 25 человек. Эксплуатация транспортного электрооборудования и автоматики. По видам транспорта, за исключением водного, 25 человек. Технология лесозаготовок, 25 человек. Сыктывкарский автомеханический техникум принимает на обучение по программам подготовки квалифицированных рабочих. Очное обучение на базе 9 класса, срок обучения 2 года 10 месяцев. Направление подготовки. Мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей 25 человек, машинист дорожных и строительных машин 25 человек. Очное обучение на базе 11 класса, срок обучения 10 месяцев. Мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей 25 человек.
Сыктывкарский автомеханический техникум принимает на обучение по программам подготовки квалифицированных рабочих на платной основе. Очное обучение на базе 11 класса. Срок обучения 10 месяцев. Мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей не менее 15 человек. Машинист дорожных и строительных машин не менее 15 человек. Условия приема. Вступительные испытания не проводятся. Зачисление осуществляется по рейтингу среднего балла аттестата. Студентам, обучающимся на бюджетной основе, выплачивается государственная стипендия. Иногородним студентам предоставляется койко-место в общежитии. Все специальности и профессии имеют государственную аккредитацию. Студентам, поступившим на очное обучение, предоставляется отсрочка от службы в армии на период обучения. Документы, необходимые для поступления. Оригинал или ксерокопия документов, удостоверяющих личность, гражданство. Оригинал или ксерокопия документа об образовании или документа об образовании и о квалификации. 4 фотографии. СНИЛС. Медицинская справка формы 086У. Оригинал или ксерокопию документов, подтверждающих результаты индивидуальных достижений, по желанию. Оригинал или копию договора о целевом обучении, заверенную заказчиком, по желанию. Способ подачи документов лично в образовательную организацию по адресу: город Сыктывкар, улица Морозова, дом 122, приемная комиссия. Телефоны 88 212 31 49 28, 31 48 02. Через операторов почтовой связи по адресу 167 023, Республика Коми, город Сыктывкар, улица Морозова, дом 122, приемная комиссия. В электронной форме посредством электронной почты ГПОУ САД с использованием функционала региональных порталов государственных и муниципальных услуг Дети 11 РФ. Сроки приема документов с 15 июня до 15 августа. При наличии свободных мест прием документов продлевается до 25 ноября. В распоряжении студентов современные классы и лаборатории, площадки для проведения региональных чемпионатов WorldSkills Russia Республики Коми, автодром и новая техника, учебный лесозаготовительный участок, поселок Мандыч, столовая и медпункт, актовый зал и спортивный зал, библиотека. Воспитательная работа. В 2021 году спортклуб ГПОУ САД принят членом Ассоциации студенческих спортивных клубов России. Работают секции по баскетболу, волейболу, мини-футболу, настольному теннису, тяжелой атлетике. Проводятся соревнования, дни здоровья, занятия в бассейне для обучения плаванию. Приносят победы студенческий клуб спортивной акробатики «Кайлас» и военно-патриотический клуб «СКАТ». Проводятся встречи, флешмобы, экскурсии, конкурсы, викторины. Всем иногородним студентам предоставляется место в общежитии по адресу: город Сыктывкар, улица Морозова, дом 138. Наши адреса и контактная информация. Местонахождение. Индекс 167023, Республика Коми, город Сыктывкар, улица Морозова, дом 122. Контактные телефоны 88 212 31 49 28, 31 48 02. В рамках основного обучения вы сможете получить на платной основе ряд рабочих профессий в отделении курсовой подготовки. Уважаемый абитуриент, самую полную информацию об условиях поступления вы можете найти, посетив наш официальный сайт. Поступайте к нам в Сыктывкарский автомеханический техникум. Вам гарантировано получение профессии, востребованной на рынке труда Республики Коми. Ну вот такой вот фильм. Я думаю, все подробно здесь, я думаю, наши студенты до вас донесли. Единственное, что здесь нету, это у нас для
лиц с ограниченными возможностями здоровья, действует обучение по адаптированной программе «Слесарь по ремонту автомобилей». В этом году набираются 2 группы по 15 человек. На данный момент есть еще места, поэтому, уважаемые родители и абитуриенты, приходите, пока места еще есть, приносите свои документы. Напомню, что здесь прием идет не так, как детишек с аттестатами, там где средний балл, здесь по факту подачи заявления, свидетельства и, соответственно, ПМПК. То есть ребенок с ОВЗ, в принципе, может получить специальность на базе вашей учреждения. Да, все верно. Да, и еще у меня был один вопрос к Алексею Александровичу. Могут ли у вас в учреждении, вот в связи с нынешними условиями, да, импортозамещения и всего прочего, люди, которые уже имеют какую-то специальность, то есть имеют возрастной, да, как бы ценз, грубо говоря, поступить к вам на какое-либо обучение по какой-либо специальности? Могут, в основном возрастные люди, это, конечно, идут в заочное отделение, потому что это все работающие в основном люди. Да. И по заочному отделению тоже могу сказать, по каким направлениям ведется подготовка. Так, сейчас одну секундочку. Так, по заочной. На бюджет это техническая эксплуатация подъемно-транспортных, строительных и дорожных машин и оборудования. И есть еще с полным возмещением затрат за счет физических и юридических лиц. Это техническая эксплуатация подъемно-транспортных, строительных, дорожных машин и оборудования тоже. Потом техническое обслуживание, ремонт двигателей, систем и агрегатов автомобилей. Техническое... Это я уже сказал. Техническое обслуживание и ремонт двигателей, системы агрегатов автомобилей в 2 вариантах. Это у кого есть аттестат за 9 класс могут поступить и за 11, соответственно. Сроки обучения это просто разные. И еще одно направление – это эксплуатация транспортного электрооборудования. То есть сюда, охват достаточно большой. Охват большой. То есть сюда они могут прийти. Кроме этого, у нас еще в презентации тоже было сказано, есть курсы дополнительной подготовки, где могут вообще любой человек прийти, обучиться чисто только вот на этих курсах, либо наши студенты, которые обучаются по программам, на которые они поступили, и, допустим, если эта программа не дает возможность получить, например, водительские права какой-то определенной категории, то здесь они на этих же курсах в нашем же учебном учреждении могут их получить дополнительно. Это будет как бы опция платная, но если ты хорошо учишься, принимаешь активное участие в жизни техникума, для тебя будет существенная скидка. Да, существенная скидка. Ну, в принципе, да, как бы достаточно такое интересно, и я думаю, для многих абитуриентов это такой достаточно хороший выход для получения специальности. Буквально пару слов о работе приемной комиссии. Да? То есть приемная комиссия у нас уже работает, адрес это Морозова 122. 102 кабинет, 1 этаж, то есть с 15 июня идет уже набор документов, продлится он до 15 августа. 15 августа на сайте будет размещен список рекомендованных к зачислению. Увидели свою фамилию, но еще нет у вас оригиналов документов в нашем техникуме, значит у вас есть 5 дней, чтобы его донести. Лучше приходите поступать к нам сразу с оригиналами, оставляйте их у нас. Окончание приема документов, соответственно, и приказ о зачислении это 20 августа. Это самое главное, чтобы бы родители и абитуриенты понимали, что крайний срок это 20 августа, и после этого как бы уже либо зачислены. Либо зачислили, либо уже в другое учреждение, они уйдут. Спасибо большое. Да, и еще вот памятки у меня здесь есть, раздам, в Центре развития образования тоже оставлю, пусть будет, если кто-то придет сюда, захочет взять, пожалуйста, можно будет здесь взять. Все, у меня все, спасибо большое. Вам спасибо тоже большое, очень приятно, что вы к нам пришли. Сейчас мы хотим пригласить Сосногорский технологический техникум, и мы посмотрим от них видеозапись, которую они нам предоставили о своем колледже. Современная жизнь немыслима без радио и телевидения, телефонов, всевозможных осветительных и нагревательных приборов, машин и устройств. Яркая иллюминация улиц, работа крупнейших заводов и предприятий, обеспечение комфортных условий для жизни миллионов людей – все это требует ежедневного, упорного труда электриков. Сегодня без них не обходится ни одна отрасль производства. Подобные специалисты нужны как воздух. Для работы с этим сложным оборудованием
и готовит специалистов, техников по монтажу и наладке электрооборудования, предприятий и гражданских зданий. Высокая сложность, требующая серьезной теоретической и практической подготовки, и опасность делают эту профессию одной из самых востребованных и высокооплачиваемых из всех рабочих специальностей, представленных на рынке труда. Важным направлением в области транспортного обслуживания является тесное сотрудничество различных транспортных систем. Это способствует созданию и усовершенствованию вокзалов, согласованию расписания, гармонизации транспортных услуг и их комплексному предоставлению пассажирам. У каждого вида транспорта есть свои преимущества, но все преследуют одну главную цель – наиболее полное удовлетворение потребностей клиента при реализации услуг по перевозке. Специалист по сервису на транспорте участвует в процессе организации перевозки пассажиров, грузов, предоставляет пассажирам информационно-справочное обслуживание в пунктах отправления и прибытия транспорта. Информационные системы прочно внедрились в жизнь современного человека. Системы обработки, организации знаний и данных развиваются, модернизируются до уровня интегрированных автоматизированных систем управления, без которых уже невозможно представить работу в любой сфере деятельности общества, государственного управления и экономики. На сегодняшний день программирование – одна из самых востребованных специальностей в мире. Спрос на нее продолжает увеличиваться. Специалисты по информационным системам работают в вычислительных центрах, компаниях, банках, образовательных учреждениях. Они занимаются разработкой программного обеспечения, устранением неполадок в работе вычислительной техники, наладкой оборудования, обучением пользователей. Разрабатывают инструкции по работе с компьютерными программами, оформляют техническую документацию. Грамотный программист – находка для любого предприятия. Если вы хотите работать с компьютером, делайте это профессионально. Современный мир полностью держится на металле. Без него нельзя построить высокие здания, машины, корабли. Металл применяется повсеместно – в быту, в промышленности, в строительстве. Поэтому специалист по металлу, соединяющий металлические детали, сложные конструкции при помощи электрической сварки, будет нужен всегда. Сварщик – профессия ответственная, почти виртуозная, от качества работы которого зависит многое – долговечность и устойчивость строительных конструкций, работа и срок службы различной техники. Нужно есть, чтобы жить, а не жить, чтобы есть. Так сказал древнегреческий философ Сократ. Но согласитесь, еда должна доставлять удовольствие, быть вкусной и полезной. Учеными доказано, что при употреблении вкусной пищи человек получает гормон радости, который играет главнейшую роль в механизмах памяти, обучения, сна. Помогает быть в хорошем настроении в течение всего дня. Повар-кондитер – профессионал по приготовлению изысканной пищи. Он знает огромное количество блюд разных национальных кухонь. Умеет превратить любые продукты в шедевр. Это специалист, который любит свою работу,
получает от нее искреннее удовлетворение и радость. Ему необходимы хорошая память, творческое воображение, тонкий вкус и обоняние. На сегодняшний день профессия кондитер пользуется популярностью и считается довольно востребованной. XXI век тесно связан с передвижением. В настоящее время многие во время отпуска или чтобы добраться до места работы используют железнодорожный транспорт. И без профессии машинист локомотива это невозможно. Профессия машиниста требует пунктуальности, ответственности, предельной концентрации, внимательности и стрессоустойчивости на максимальном уровне. Поездки на длительной дистанции требуют выносливости, а также хорошей реакции, отличного зрения и слуха. Физическая форма и темперамент играют одну из ключевых ролей при выборе данной профессии. Машинист тепловоза должен обладать значительным багажом знаний. Кроме устройства и принципа работы самого локомотива, машинист обязан идеально владеть целым рядом нормативных документов. Говоря о железной дороге, нельзя забывать о профессии мастер путевых машин. Именно они различают по типам и маркам путевые машины и механизмы, определяют тип рельсов, вид промежуточных и стыковых скреплений, разбираются в сигнальных значениях светофоров, сигналах ограждения, ручных и звуковых сигналах, определяют по приборам и внешним осмотрам нарушения в работе узлов, машин, механизмов, станков, двигателей внутреннего сгорания и многое другое. Без них не работали бы путевые машины и механизмы. Специалисты данного профиля очень востребованы на рынке труда. Мы живем в мире машин, и те, кто ими управляют, по сути управляют миром. Тем более, если речь идет о специалистах, управляющих дорожными и строительными машинами, то есть механизмами, создающими основу всей окружающей нас инфраструктуры. Машинист дорожных и строительных машин – это квалифицированный рабочий, выполняющий земляные, дорожные и строительные работы с помощью бульдозера, эскаватора. Уплотняет, разравнивает дороги с помощью специализированных машин. Выполняет слесарные работы по ремонту дорожно-строительных машин и тракторов. Востребованность в любой отрасли и в любом уголке мира машинистам дорожных и строительных машин гарантирована. А остальное зависит только от вас, от желания постичь все нюансы этой профессии и способности двигаться в ногу с прогрессом. Ведь ничто не развивается так стремительно, как мировое машиностроение. Современная компьютеризированная техника может все, но только если ею управляют настоящие профессионалы. Мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей – это специалист по ремонту и техническому обслуживанию различных автомобилей – легковых, грузовых, автобусов. На сегодняшний день это одна из наиболее востребованных профессий, относится к сфере транспорта. Мастера-универсалы востребованы в автоцентрах, станциях технического обслуживания, крупных и средних автосервисах, автобазах, гаражных мастерских. Чтобы освоить профессию, необходимы познания в области устройства автомобиля, распространенных неисправностях, навыки работы с диагностическим оборудованием.
От качества ремонта машины напрямую зависит жизнь пассажиров. Именно поэтому на работу принимают только ответственных людей, профессионалов в своем деле. Выбор профессии является главным в жизни человека. Особенно это важно для нового поколения. Подумай о своем будущем сегодня. Сделай правильный выбор. Спасибо большое нашему Сосногорскому технологическому техникуму за предоставленное видео. И сейчас мы хотим пригласить к диалогу Коми-республиканский агропромышленный техникум имени Оплеснина. Все. Вы нас слышите? Так, еще раз. Да-да-да, добрый день. Мы вас слышим. Пожалуйста. Так, мы вас слышим, да, в принципе, только тихо как-то. Нас слышно? Вас слышно, вас видно, все, слушаем вас. Все хорошо. Добрый день, уважаемые участники форума, уважаемые коллеги, конечно, абитуриенты 2022 года. Разрешите представиться. Замдиректора Коми-республиканского агропромышленного техникума Туркина Светлана Николаевна. И я представляю наш замечательный техникум. Итак, начинаем. Наш техникум – одно из старейших и единственное учебное заведение среднего профессионального образования республики, ведущее подготовку специалистов для агропромышленного комплекса республики. Находимся мы в селе Вильгард Сыктывдинского района. История развития нашего техникума начинается с 1922 года. В Усть-Сысольске был открыт двухгодичный сельскохозяйственный техникум. Поэтому в октябре 2022 года наш замечательный техникум отметит свой столетний юбилей. В 2019 году нашему техникуму было присвоено имя выпускника техникума, Героя Советского Союза Николая Васильевича Оплеснина. За почти вековую историю техникумом было подготовлено более 70 тысяч специалистов и рабочих кадров. Среди них известные в республике за ее пределами ветеринарные фельдшеры, агрономы, зоотехники, технологи, юристы, бухгалтера, повара-кондитеры, техники, механики, трактористы, землеустроители. Коми-республиканский агропромышленный техникум включен в национальный реестр и имеет свидетельство ведущее образовательное учреждение России. За успешную научно-исследовательскую деятельность удостоен 3 серебряных и 1 золотой медали Всероссийского конкурса «Мир молодости». Наш техникум – лауреат Всероссийского конкурса «100 лучших СУЗов России». Награжден дипломом и золотой медалью «Европейское качество» в номинации «100 лучших образовательных учреждений среднего профессионального образования России». Также наш замечательный техникум является дипломантом в 6 номинациях республиканского конкурса «Лучшие товары и услуги Республики Коми». Сергей Николаевич. Не листает? Не листает.
Продолжаю. В настоящее время техникум представляет собой крупнейшее профессионально-образовательное учреждение, в котором имеются все необходимые условия для успешной учебы, отдыха и спортивно-оздоровительной работы. Для организации учебного процесса в техникуме имеются учебные аудитории, современные учебно-лабораторные базы, производственные мастерские, цеха, компьютерные классы с доступом в интернет, лекционный зал, оснащенный компьютерной техникой, также с выходом в сеть интернет, прекрасная библиотека с читальным залом, отличная столовая, буфет, общежитие, фельдшерский пункт, актовый зал, спортивные игровые залы, тренажерный, теннисный, борцовские залы, лыжная база, открытый стадион, стрелковый тир, учебно-ветеринарная клиника «Айболит», учебное тепличное хозяйство, гаражи и автодром. Богатейшая материальная база у нашего техникума. И, наверное, у единственного техникума республики, у которого такая большая спортивная база. В 2018 году наш техникум стал региональной площадкой сетевого взаимодействия по подготовке кадров по наиболее востребованным, новым и перспективным профессиям и специальностям СПО в области обслуживания транспорта и логистика. Переходим, я вас хочу познакомить с теми профессиями, специальностями, которые мы даем и в этом году набираем. Итак, сейчас перечислю, а потом по каждой специальности расскажу отдельно. На сегодняшний день в нашем техникуме обучается 710 студентов по очной и заочной форме обучения на базе техникума в нашем Вильгарте и 130 ребят в Визинском филиале. В техникум среднее профессиональное образование реализуется по 9 специальностям и 4 профессиям по основным профессиональным образовательным программам базового уровня. Из них по 3 профессиям и 2 специальностям из перечня топ-50 по наиболее востребованным, новым и перспективным профессиям и специальностям. Я их перечислю. Это мастер слесарных работ, повар-кондитер, мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей, техническое обслуживание и ремонт двигателей, системы агрегатов автомобиля, эксплуатация и ремонт сельскохозяйственной техники и оборудования. Ну и, конечно, в числе самых востребованных это специальность ветеринария. А также, конечно, у нас еще осуществляется реализация программ по профессиональному обучению. Среднее профессиональное образование у нас реализуется в очной и заочной формах обучения на базе основного общего образования, это 9 классов, и среднего общего образования на базе 11 классов образовательной школы. Остановлюсь на каждой специальности в отдельности. Итак, одна из самых востребованных специальностей, которую можно получить у нас, это ветеринария. Получаемая квалификация – это ветеринарный фельдшер. Мы готовим специалистов по этому направлению для работы на предприятиях агропромышленного комплекса, а также в различных организациях и предприятиях, чья деятельность связана с животными, животноводческими продуктами. То есть это ветеринарные лаборатории, клиники, ветеринарные станции, мясокомбинаты, птицефабрики, рыбопитомники, молокозаводы и пасеки. Востребованы специалисты-ветеринары также и на таможне, в органах милиции, это работа кинологов, в отделах ветеринарно-санитарной экспертизы, например, на рынках. Кроме того, выпускники также могут вести индивидуальную предпринимательскую деятельность в животноводческой и ветеринарной сфере. По окончанию учебы в техникуме выпускники получают квалификацию, повторюсь еще раз, ветеринарного фельдшера. Срок обучения по данной специальности на базе 9 классов 3 года, 10 месяцев. Одновременно с дипломом об окончании учебного заведения выпускники отделения ветеринарии получают рабочую профессию оператора по искусственному осеменению животных. Следующая популярная специальность, вернее профессия, это повар-кондитер. Эта профессия почетная и востребованная. Например, во французских летописях имя повара следовало сразу за королем. Так кто же такие повара-кондитеры? Повар – это специалист, который занимается приготовлением пищи. Кондитер – это специалист, который занимается производством кондитерских изделий, тортов, мороженого, шоколада, зефира, печенья. Многие заблуждаются, наивно полагая, что повар – профессия банальная и лишенная изысканности. В первую очередь нужно сказать, что повар – это не столько профессия, сколько призвание. Конечно, приготовить несложный десерт или салат может каждый. Однако обеспечить качество исполнения блюда, придать ему форму и украсить приготовленное на тарелке правильно смогут лишь избранные.
Наши студенты обучаются профессии повара-кондитера 3 года 10 месяцев. За это время они получают знания в области приготовления и подготовки к реализации полуфабрикатов для блюд и кулинарных изделий. Учатся приготовлению горячих блюд, холодных блюд, кулинарных изделий, закусок. Приготовляют холодные, горячие, сладкие блюда, десерты, напитки разнообразного ассортимента. А также получают навыки в приготовлении, оформлении и подготовке к реализации хлебобулочных и мучных кондитерских изделий. Наши выпускники, ребята-повара-кондитеры, могут работать в кафе, ресторанах, столовых, пекарнях, кондитерских и на хлебозаводах. Кондитеры могут выполнять частные заказы на дому, изготавливая торты и иные изделия для торжественных праздников. Кроме того, кондитер может и открыть свой магазин или кафе-кондитерскую. Профессия повара-кондитера входит в перечень востребованных специальностей топ-50 в России и Республике Коми. Наши студенты, это я уже хочу похвастаться, наши студенты каждый год принимают участие в региональном конкурсе профмастерства WorldSkills Россия по Республике Коми в компетенции поварское дело и хлебопечение. И очень приятно, что занимают призовые места. Это говорит о качестве образования, которое мы даем. Конечно же, наши ребята участвуют в различных мероприятиях и мастер-классах, посвященных кулинарному искусству. И вообще профессия повара-кондитера очень интересная, увлекательная, творческая и высокооплачиваемая. Приходите к нам на прекрасную профессию повара-кондитера. Следующая специальность, которую я хочу познакомить, уважаемые слушатели, это эксплуатация и ремонт сельскохозяйственной техники и оборудования. Срок освоения основной профессионально-образовательной программы 3 года 10 месяцев. Поступив на эту программу, ребята узнают классификацию, устройство и принцип работы двигателей сельхозмашин, основные сведения об электрооборудовании сельхозмашин. Конечно же, назначение, общее устройство и основы сборочных единиц тракторов и автомобилей, принципы их работы, места установки, основные свойства и показатели работы машино-тракторных агрегатов. Но они приобретут и общие понятия о технологии механизированных работ, ресурса и энергосберегающих технологий. Выпускники этой специальности будут готовы к профессиональной деятельности для работы в областях производства системы агропромышленного комплекса в качестве специалистов по техническому обслуживанию и ремонту сельскохозяйственной техники, эксплуатации машино-тракторного парка, механизации животноводческих комплексов. Какие будущие профессии у наших выпускников? Это монтажник сельхозоборудования, наладчик сельхозмашин и тракторов, слесарь по ремонту сельскохозяйственных машин и оборудования, тракторист-машинист сельскохозяйственного производства и водитель автомобиля. Перспективы и основные виды деятельности для наших ребят. Окончив наш техникум по этой профессии, возможно работать механиком, заведующим автогаражом, мастерскими или занимать другие технические должности. Продолжаем. Интереснейшая и востребованная специальность – это мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей. Ну, высокая актуальность мастеров по ремонту и обслуживанию автомобилей мало кем ставится под сомнение ввиду широкого распространения этих самых автомобилей. На сегодняшний день это, повторюсь еще раз, одна из самых востребованных рабочих профессий, относится к профессии обслуживания в автобизнесе. Она занимает первое место в топ-50 наиболее востребованных на рынке труда. Мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей – это специалист по ремонту и техническому обслуживанию автомобилей, легковых, грузовых, автобусов, мотоциклов. Профессиональная деятельность выпускника в этой профессии включает диагностику неисправностей и работу по их устранению. Помимо диагностики и устранения уже случившихся поломок, контроль технического состояния автомобиля, выявление возможных проблем на ранней стадии. Наши выпускники по этой профессии подготовлены к работе в системе технического сервиса автомобильного транспорта, ориентированы на работу на станциях технического обслуживания, в дилерских технических центрах, в автосервисах, авторемонтных предприятиях в качестве слесарей по ремонту автомобилей различной специализации. Получив опыт, то есть становясь опытными мастерами по ремонту автомобилей, они могут претендовать и сделать карьеру руководителя дилерского автосервиса или директора компании, либо основать собственное дело. На предприятиях транспортного комплекса эта профессия считается ведущей. Срок обучения по ней 2 года 10 месяцев. Мастер слесарных работ. Профессия относится также к 50 наиболее востребованным и входит в топ-50
востребованных на рынке труда новых перспективных профессий. Профессия широко распространенная, востребована на всех этапах производственных площадок при создании специальных инструментов для производства. Классификация наших выпускников. Слесарь механосборочных работ. Эта классификация позволяет осуществлять сборку и наладку машин и механизмов из деталей. Еще одна квалификация – это слесарь-инструментальщик, специалист по изготовлению и ремонту штампов, пресс-форм, лид-форм, оснастки. Еще одна квалификация наших выпускников – это слесарь-ремонтник. Это рабочий, обслуживающий технику на производстве и в быту. Предметом его труда могут становиться самые разнообразные объекты, поэтому специалисты по ремонту имеют достаточно узкую специализацию. Возможная карьера – это слесарь, старший слесарь в бригаде, техник, ну и, конечно, после получения соответствующего образования – это инженер. Какие должности могут занимать наши ребята? Это мастера слесарного участка, мастер слесарного цеха, контролер станочных и слесарных работ в отделе технического контроля. Возможность переквалификации, конечно, есть. Это если повышать образовательный уровень на курсах и в институтах. Ну и наши выпускники очень часто идут по пути организации собственного бизнеса, это ремонтных мастерских. К плюсам этой профессии можно отнести, что она также хорошо оплачиваема и востребована на рынке труда. Срок обучения по ней 2 года, 10 месяцев. Современная, интересная, содержательная специальность – земельно-имущественные отношения. Специалист по земельно-имущественным отношениям – это специалист, который проводит оценку земли и имущества, проводит учет недвижимости, информационно-аналитическую работу в области недвижимости и имущества в организациях. Содержание специальности сконцентрировано вокруг 2 главных проблем недвижимости – это экономика и управление. Это сравнительно новая специальность, и если посмотреть на основные принципы, определяющие специальность, то становится совершенно очевидным, что особенность данной специальности заключается в том, что она идет на стыке правовых и экономических моментов. В обязанности специалиста по земельно-имущественным отношениям входит умение ориентироваться в градостроительстве, ипотеке, банковских программах и страховых технологиях, тонкостях земельного и имущественного права. На практике будущие риэлторы и оценщики будут делать подборку вариантов объектов недвижимости, организовывать показы, учиться оформлять сделку, грамотно подавать рекламные объявления, отвечая за достоверность информации о продаваемых объектах, а также корректировать информационную базу. Кроме того, очень важно этим ребятам научиться общению как с продавцами, так и с покупателями недвижимости. Область профессиональной деятельности наших выпускников по этой специальности – это управление земельно-имущественным комплексом, осуществление кадастровых отношений, картографо-геодезическое сопровождение земельно-имущественных отношений и определение стоимости недвижимого имущества. По окончанию обучения выпускники по этой специальности могут претендовать могут работать риэлторами, кадастровыми инженерами, геодезистами, специалистами по учету недвижимости, оценщиками. Срок обучения по данной специальности 2 года, 10 месяцев. Продолжаем технические специальности. Итак, мастер по техническому обслуживанию и ремонту машино-тракторного парка. Эта профессия тоже относится к числу востребованных на рынке труда. Мастер по техническому обслуживанию и ремонту машино-тракторного парка – это рабочий широкого профиля, выполняющий техническое обслуживание, регулировку, ремонт комбайнов, тракторов, автомобилей категории С, сельскохозяйственных машин, механизмов, установок, приспособлений и другого инженерно-технического оборудования сельхозназначения, а также управление машино-тракторными агрегатами, транспортировку грузов, заправку транспортных средств горючими и смазочными материалами. Устанавливает дополнительное оборудование различного назначения на автомобили и трактора, осуществляет консервацию машин при их длительном хранении, подготавливает машины к зимнему периоду и летнему периоду, управляет тракторами, самоходной сельскохозяйственной техникой, выполняет механизированные работы в сельском хозяйстве и транспортировку грузов. Наиболее вероятные места трудоустройства наших ребят – это сельскохозяйственные предприятия различных форм собственности. Это могут быть и частные предприятия, акционерные объединения, фермерские хозяйства. И также хорошее трудоустройство наших выпускников на предприятиях коммунального хозяйства и в промышленных, строительных или лесозаготовительных компаниях.
И теперь общая информация о том, что наши студенты еще получают. В процессе обучения нашим студентам преподаются общеобразовательные науки, специальные предметы в соответствии с выбранной специализацией. Иногородным ребятам, конечно же, предоставляется благоустроенное общежитие, которое находится прямо рядом с техникумом. То есть не надо ни ездить, это опять же экономия и финансовая, и временная. Студенты, обучающиеся на бюджетной основе и успевающие в учебе, получают академическую стипендию. Малоимущие ребята дополнительно получают социальную стипендию. Все это в размерах, установленных бюджетными ассигнованиями. А лучшие студенты у нас претендуют на стипендию правительства Республики Коми и российские стипендиальные программы. Те изюминки, которые хотелось бы вам продемонстрировать, остановиться на них немножко отдельно. Это наш учебный центр профессиональных квалификаций по подготовке, переподготовке и повышению квалификации. В октябре 2016 года на базе нашего техникума был открыт учебный центр профессиональных квалификаций. Он занимается подготовкой, переподготовкой кадров для агропромышленного комплекса, осуществляет профессиональную подготовку и также еще успешно реализует программу обучения населения республики. То есть обратите на это, пожалуйста, внимание. И очень мы гордимся нашей региональной площадкой сетевого взаимодействия. Она была открыта 6 декабря 2018 года. Ее задачей является создание условий для обеспечения подготовки кадров по направлению обслуживания транспорта и логистика. С 2019 года региональная площадка сетевого взаимодействия профессиональных образовательных организаций благодаря приобретенному новому оборудованию и технике стала местом проведения региональных чемпионатов WorldSkills Россия и проведения демонстрационных экзаменов для студентов профессиональных образовательных организаций республики, которые реализуют подготовку по направлению обслуживания транспорта и логистика. Хочу отметить, что наши ребята очень проводят интересную практику, настоящую практику, неформальную, на предприятиях агропромышленного комплекса республики. Нашего техникума ежегодно для прохождения практики заключается порядка 70 договоров с ведущими предприятиями. Вот на кадрах вы видите, насколько интересно и содержательно проходит практическая деятельность наших ребят. Ну, студенческая жизнь после занятий, она бурлит, она кипит. В нашем техникуме 21 студия и кружок, но я остановлюсь на самых ярких, самых интересных, которые заслужили уже внимание всей республики и даже известны на территории России. Конечно же, военно-спортивный клуб «Патриот». Вообще наш техникум славится организацией военно-патриотической работы. Недаром нам почетное право присвоили имя Героя Советского Союза, выпускника нашего техникума Николая Васильевича Оплесина. Итак, немножко о нашем военном клубе «Патриот». Интересная организация, многочисленная. Ребята проводят огромную работу, но хочу, конечно же, похвастаться, что в 2021 году ребята написали проект «Хранители исторической памяти», который получил грант главы Республики Коми. Проект был интересно реализован в 5 муниципалитетах Республики Коми. А в этом году наши же ребята получили еще одну грантовую поддержку на 1 миллион рублей на реализацию проекта «Этнокод здоровья». Нам это очень приятно. У нас также есть кружки технического творчества, такие как «Стартер». У нас очень интересно есть компания «Эмбур». Это творческое соединение наших ребят, наших студентов, где они творят своими руками, выражают свою творческую составляющую своей натуры через изделия декоративно-прикладного творчества. Проходят целые выставки их замечательных работ. У нас есть плотницкий интересный кружок «Сучок». Ребята выполняют плотницкую работу и этим самым помогают нашему техникуму, потому что ремонт мебели в общежитии, изготовление каких-то декоративных поделок для оформления фойе и наших комнат – это все дело рук наших замечательных ребят. Конечно же, хочется отметить и наше волонтерское движение «Добродей». Интересные ребятки, добрые, очень отзывчивые, не упускают возможности на практике доказать, насколько они добрые.
и приносят много пользы нашему техникуму и нашему Сыктывкарскому району. Конечно же, спортивный клуб «Вермыч». Хочется опять же похвастаться. В этом году наш спортивный клуб и наш техникум занял 2-е место в спартакиаде среди учреждений среднего профессионального образования в Республике Коми. Нам это очень приятно и почетно. Также много секций, они все действующие. Ребята с удовольствием занимаются. Ну и очень хочется всех пригласить к нам. Приходите, приглашаем. Я думаю, вы о своем выборе не пожалеете, потому что не может быть плохим учебное заведение, которое существует 100 лет. Всем хорошего выбора своего профессионального пути и ждем вас в нашем техникуме. Спасибо за внимание. Спасибо большое агропромышленному техникуму. Сейчас я хочу представить вашему вниманию видео от Сыктывкарского медицинского колледжа имени Морозова. Немножечко у нас тут с видео произошла такая заминочка. Сейчас мы хотим пригласить тогда к диалогу наших гостей Коми Республиканской академии государственной службы и управления. Я рада всех приветствовать. Меня зовут Анна Михайловна Чарина. Я представляю сегодня Коми Республиканскую академию государственной службы и управления. Обычно, когда у меня аудитория очень юная, я всегда спрашиваю, кто знает, где находится академия. Но тут уже, да, можно предположить, что все знают, поэтому я вас благодарю и всегда тоже по этому поводу немножко шучу. Все в центре, а мы в центре центра. Вот, потому что еще даже немного чуть сюда задержалась, потому что общались с одним папой, который тоже пришел вот сейчас консультироваться, узнавать, потому что мы уже ведем прием документов 2-ю неделю. Вот, и как раз говорит, что мы, наверное, к вам придем, потому что вы очень близко, вот, и поэтому я всегда, конечно, тоже говорю о том, что мы находимся в правительственном квартале, поэтому как бы это тоже особенный такой приятный момент, даже несмотря на то, что мы, конечно же, да, город не очень такой большой, но вместе с тем, да, столица Республики Коми. Вот, и поэтому мы, конечно же, предлагаем 7 таких вот очень интересных, актуальных и популярных направлений, да, несмотря на то, что годы идут, 21 век, это все до сих пор на сегодняшний день направления очень востребованные, и мало того, они очень любимые ребятами, да, не только работодателями, но и ребятами и абитуриентами. Поэтому я сейчас вкратце о каждом направлении расскажу, да, чтобы иметь представление, да, что это такое. Ну, конечно, самое такое тоже популярное – это государственное и муниципальное управление. То есть те ребята, которые очень любят нашу республику и хотят принести ей пользу, да, и, возможно, стать управленцем на любом абсолютно уровне управления, да, либо местного самоуправления в администрации районов, городов, либо управление субъекта, да, в органах власти нашей республики Коми, либо даже на федеральном уровне, потому что очень многие наши выпускники уже работают в федеральных органах власти, в Москве, да, и в других городах России, но и не только, да, но и других стран. Поэтому, конечно же, это прежде всего органы власти и органы управления. Ну вот даже здесь, да, я сразу указала те экзамены, которые нам необходимы, да, это баллы ЕГЭ, как вы видите, да, минимальные баллы здесь указаны, они являются, да, соответственно, и проходными. И очень приятный бонус, что в этом году 3-й экзамен, он может быть по выбору, да, поэтому определенное такое сочетание экзаменов, которые у вас есть, да, то можно, скажем так, подобрать, да, под любое направление, можно это обсудить. Вот. Еще 2 очень интересных управленческих направления – это управление персоналом и менеджмент. Тоже очень ребята любят, потому что кто уже, например, в школе себя проявил в качестве лидера,
в школьном самоуправлении, кто был уже старостой класса, отряда и так далее, кто в вожатском движении поучаствовал, кто в РДШ поучаствовал. У нас очень много таких вот активных ребят из РДШ как раз тоже у нас учились и стали сейчас уже лидерами такими формальными, да. Поэтому тоже, кто любит за собой вести, кто любит работать с людьми, с командой, да, кто любит проекты определенные, придумывать и за них потом деньги получать, да, то тогда, пожалуйста, тоже сюда к нам на эти направления. Но тут подчеркну, наверное, что на наши управленческие направления обязательно нужен такой экзамен, как математика-профиль, да, то есть ЕГЭ по математике профильный обязательно. Вот. Ну и опять же третий экзамен, да, очень приятный момент, что на выбор можно, да, себе позволить. Ну и управленцы по этим направлениям, они, конечно же, нужны абсолютно в любых организациях, да, будь то коммерческие организации, будь то некоммерческие, общественные организации, но и в том числе, конечно же, тоже органы власти. Да, то есть очень широкий спектр организаций, которые ждут тоже выпускников этого направления. Ну, экономика, да, я думаю, что тут даже, может быть, не нуждается в каком-то особом представлении. Кто любит считать деньги, не только свои, но и чужие, да, у кого есть особая любовь к цифрам, к расчетам, то, конечно же, экономика — это очень тоже такое в современных условиях актуальное направление, потому что тут сфера тоже очень широкая, да, то есть профиль широкий. Это может быть и банковский сектор, да, и финансовые, и маркетинговые, и даже аналитические службы, и аналитические, тоже разных организаций, разных форм собственности. Юриспруденция. Ну, тут, конечно, она не нуждается вообще ни в какой презентации, потому что это направление очень популярное, очень востребованное. Всегда самые большие группы, как ребят после школы, так и взрослых, да, уже людей, самые большие группы по количеству, потому что, наверное, тоже возможности профессиональные, да, после окончания этого направления очень-очень широкие. Да, то есть, как мы с вами знаем, в любой организации есть юристы, да, плюс и, конечно же, такие специализированные сферы, да, как нотариат, адвокатура и так далее, и органы системы МВД, да, ну и так далее. То есть и в органах власти, и в любых организациях тоже. Очень такое интересное направление — документоведение и архивоведение, да. Ну, может быть, звучит не очень так ярко, но на самом деле это направление очень востребованное, потому что здесь речь идет о документах. А что такое документ? Документ — это безопасность. Безопасность любой абсолютно организации и любого человека. Поэтому такие специалисты, они на вес золота, да, они, как правило, трудоустраиваются самые первые. Но у нас вообще все выпускники достаточно быстро себя находят в профессии, но документоведы быстрее всех, потому что уже за ними уже стоит очередь. Они еще не успели дипломы получить, но работодатели уже звонят и обрывают телефоны, потому что абсолютно везде такие специалисты нужны. Да, но несмотря на то, что сейчас у нас все переходит в электронный документооборот, да, в цифровой формат, вместе с тем, да, правильность оформления, потому что это, ну, как я уже сказала, да, это безопасность прежде всего. Вот. Ну и очень такое оригинальное направление, эксклюзивное даже, да, это зарубежное регионоведение. В текущем году мы предлагаем вам очень интересный профиль, который будет связан с Арктикой и с арктической зоной. Поэтому кто любит что-то новое, исследования, да, то есть вот такие вот новые интересные темы, актуальные, конечно, которые выходят уже, наверное, даже за пределы нашей страны, то тогда мы, конечно, приглашаем вас сюда, потому что здесь будет изучаться очень-очень много языков, очень-очень много дисциплин интересных, да, и география, и история, и политика, и экономика, и история других стран. Поэтому, конечно же, вот мы, да, вас сюда приглашаем. Вот они все 7 наших направлений. Вот. А немножко еще, наверное, несколько слов про то, как мы обеспечиваем учебный процесс. Я уже начала с того, что мы находимся в самом центре. Конечно же, это общежитие тоже в центре у нас находится, буквально в шаговой доступности от нас. А, соответственно, да, все будет вам доступно не только в учебное время, да, но и можно будет, соответственно, прогуляться. Вот. И, конечно, комфортные условия обучения. Это у нас один корпус, одно здание, да, в котором находится абсолютно все. Наши аудитории, компьютерные классы, кафетерий, спортзал. То есть все в одном у нас корпусе, что очень тоже удобно. Да, не надо в течение
учебного процесса где-то перемещаться. Ну и поскольку наше место расположения на площади, то мы, конечно, этим пользуемся еще и в таком плане учебном, то есть у нас рядом все наши партнеры, это органы власти, да, другие организации, которые с удовольствием приходят к нам с практическими занятиями, мастер-классами, которые мы ребят приглашаем на практику, да, и, конечно же, очень такое практикоориентированное обучение у нас в академии. Вот. Тут бы я еще добавила, наверное, что это очень высокий уровень практикоориентированности, очень высокий уровень инновационности, то есть мы постоянно внедряем новые технологии в учебный процесс, чтобы ребятам было интересно заниматься, чтобы было полезно. Это всегда очень такие подходы комплексные, интерактивные, очень много различных моментов геймификации, ну, то есть чтобы было ребятам и интересно, и полезно. Очень много различных предлагаем и дополнительных программ, чтобы развивать свои навыки, потому что в современных условиях в 21 веке, конечно же, одним дипломом уже не обойтись. Поэтому мы предлагаем очень-очень много дополнительных таких программ, которые в современных условиях вам помогут, конечно же, быть очень востребованным и на рынке труда, и конкурентоспособным со всеми другими выпускниками. Вот. И исходя уже из этого, да, поскольку мы говорим о практикоориентированности программ, инновационности, то, соответственно, уже и трудоустройство, у нас очень высокий процент трудоустройства выпускников, потому что, во-первых, мы это осуществляем индивидуально, потому что уже знаем каждого, да, нашего студента и уже можем рекомендовать, можно даже так сказать, точечно, да, то есть уже под, скажем так, определенные условия, требования и запросы органов власти либо других организаций. Вот, то есть я всегда говорю, что у нас резюме на каждого студента уже в голове, поэтому когда нам звонят с просьбой о том, что да, нужен определенный специалист, то уже можем прямо сразу индивидуально порекомендовать того или иного нашего выпускника. Вот, поэтому наверное, такой основная идея нашей академии, поскольку она такая небольшая, то это как одна семья, да, и, наверное, такой вот индивидуальный подход, который проявляется как с момента поступления к нам, так и в учебном процессе, так и дальше уже на протяжении всего учебного процесса, потом переходит и в такое вот, да, своего рода индивидуальное трудоустройство. Вот, поэтому мы, конечно же, здесь такой вот принцип и даже, наверное, ценность индивидуального подхода поддерживаем и продвигаем. Вот, у нас вот есть такие индивидуальные наставники, да, к которым можно обратиться сейчас в соцсетях. Вот, ну и в дальнейшем, конечно, тоже. Очень активная студенческая жизнь. Это все студенческие активности, какие только можно себе представить. Спортивные, танцевальные, песенные. Очень гордимся нашим волонтерским движением. То есть наши ребята не только умные и спортивные, и красивые, но очень-очень добрые и щедрые на поступки и те действия, которые приносят пользу окружающему нас миру и республике, конечно же, родной. Педагогические отряды, очень-очень мощное такое сильное движение. Педагогический отряд, очень известный «Бесконечность», зародился, появился именно в стенах академии. Вот, поэтому, конечно, тоже очень гордимся такими вот достижениями ребят. Ну и, конечно, очень активный студенческий совет, очень веселый, конечно, который не дает, с одной стороны, заскучать, наверное, студентам, ну а с другой стороны, конечно же, тоже помогают друг другу ребята и в учебном процессе, если, да, есть такая потребность. Вот. Ну и, конечно же, звоните, пишите, а лучше приходите к нам, чтобы можно было пообщаться, обсудить какие-то ваши моменты. Если, например, сейчас, в момент поступления, возникли у вас какие-то сложности, да, или трудности, вы не знаете, что с этим сделать, мы обязательно, да, разберемся и предложим, ну, как минимум, несколько вариантов выхода из ситуации. Да, то есть, как минимум, 2 варианта обязательно они есть. Мои личные контакты, ну и, конечно же, все соцсети Академии, госслужбы доступны, сайт и так далее. Ну и на этом, наверное, я завершаю свое выступление. У меня есть еще видео одно небольшое, если мы его включим. Или вопросы сначала? Ну, наверное, у меня будет вопрос, да, спасибо большое, Анна Михайловна. Я так понимаю, что к вам поступить могут после 11 класса студенты? Я вот не сказала самое главное, что к нам могут поступить ребята, конечно же, после 11 класса, после школы, безусловно, ну и абсолютно все люди, кто постарше, то есть у кого есть среднее профессиональное образование, кто после колледжа и после техникума, естественно, тоже мы ждем.
у кого есть высшее образование, тоже мы приглашаем. Это программы магистратуры. Какие экзамены тогда, да, или какая документация необходима, если, допустим, ребенок после 11 класса, или уже те, кто закончил колледж, СПО, да, какой-то, или у кого есть высшее. То есть понятно, что у них разнятся, да, документация, какую нужно приносить, но что для этого необходимо? На самом деле нет. Набор документов, он единый для всех. Тут абсолютно никакой разницы нет. То есть это абсолютно стандартные, скажем так, документы, которые удостоверяют нашу личность. Это паспорт, это СНИЛС сейчас, да, который необходим везде. И это третье, это документ об образовании. Соответственно, тот, который уже есть. Либо аттестат, либо диплом о среднепрофессиональном, либо диплом о высшем. Вот. Ну и если решили уже точно к нам, тогда можно фотографии еще с собой взять. Ну и если это все-таки 11 класс, то это все-таки результаты ЕГЭ. Да, по результатам ЕГЭ очень интересно, потому что мы сейчас, ну, каждое высшее учебное заведение имеет право сами, да, самостоятельно получать результаты ЕГЭ, мы их получаем из федеральной информационной системы, то есть мы сами справки эти выгружаем, распечатываем и, соответственно... То есть ребенку за собой нести не надо? Нет, можно это не нести, просто как бы знать, ну, свои баллы для уверенности, понимания. Да. Хорошо, если человек уже получил высшее образование, ему нужно результаты ЕГЭ? Если у человека уже есть высшее образование, результатов ЕГЭ не нужно. То есть мы приглашаем и предлагаем экзамены сдавать у нас в академии. То есть на базе академии. Те необходимые вступительные, которые необходимы на конкретное направление. Да, если мы говорим о высшем образовании, то здесь, конечно, ну, два варианта. Если, например, человек хочет поступать на бакалавриат, то тогда это те же самые экзамены, что и по ЕГЭ, которые были на слайдах. Вот. Если абитуриент хочет поступать на магистратуру, что, естественно, более, скажем так, разумно, имея высшее образование, то тогда это сдача экзамена, опять же, теста у нас в академии, на базе академии, либо если есть профильное образование, то тогда это собеседование устное. Вот. А если это ребята после колледжей и техникумов, то тогда они тоже сдают экзамены, 3 экзамена у нас в академии, но с этого года очень интересно, федеральное законодательство предлагает, чтобы ребята со средним профессиональным образованием сдавали профильные экзамены, то есть уже под то направление, на которое они поступают. Но у нас тоже есть по этому поводу очень интересная помощь, то есть это и программы подготовки, это видеокурсы и так далее. То есть мы в этом вопросе тоже помогаем. Да, спасибо большое. Если видео готово, пожалуйста, подключите нам наверное, видео. надо мне чуть-чуть подключить. Да, самая первая папка, да, и в ней видео. Вот, супер. Тут вот как раз немножко атмосфера академии. слов
слов. Вот, ну, во-первых, я, конечно, поздравляю, что ребята уже школы закончили, и я так понимаю, что уже практически все результаты ЕГЭ получили. Вот, поэтому я, конечно же, желаю, чтобы ваши мечты сбывались, то, что вы запланировали, обязательно реализуйте сейчас. Вот, ну а вообще поздравляю, у нас все уже выпускники этого года сдали свои выпускные экзамены, защитили выпускные квалификационные работы. Завтра у нас очень большой выпускной, но в академии прежде всего мы вручаем дипломы о высшем образовании нашим ребятам, и завтра будет республиканский выпускной, очень праздник большой с концертом очень интересным, поэтому, конечно, всех приглашаю присоединиться к выходному такому праздничному приятному дню. Да, обязательно всех приглашаем к этому большому мероприятию. Это наш такой огромный выпускной, да, республиканский, который был в перерыве в связи с различными, понятно, ситуациями в республике. Сейчас он возобновляется, и завтра, да, действительно будет грандиозное мероприятие, поэтому всех выпускников приглашаем поучаствовать в этом мероприятии. Да, конечно. А сейчас мы приглашаем к участию Усинский политехнический техникум. У нас на онлайн-подключении техникум. Добрый день, уважаемые коллеги. Добрый день, уважаемые коллеги, гости, абитуриенты, их родители. Я сегодня рада вас приветствовать от лица Усинского политехнического техникума, находящегося на территории муниципального образования городского округа Усинск, Усинского района, а также с представительством нашего филиала на территории Ижемского муниципального образования села Ижма и поселка Шелье-Юр. Итак, давайте я сегодня расскажу кратко о нашем учебном заведении, который реализует те профильные направления подготовки для отраслей района, региона, которые находятся на территории северной части нашей республики, а также в нашей арктической зоне. Итак, классически хочу сказать фразу о том, что Усинский политехнический техникум имеет лицензию и государственную аккредитацию на право реализации тех образовательных программ, на которые мы рассчитываем, получаем государственные задания и имеем возможность поделиться теми профессиональными знаниями и навыками, которые далее выпускники применят на тех производственных объектах, где будут трудиться. На сегодняшний день структура Усинского политехнического техникума состоит из нескольких элементов. Это головная организация, которая находится на территории города Усинска, филиал, находящийся в поселке Шелье-Юр. Кроме этого, сам техникум состоит из учебного центра профессиональной ориентации, содействия занятости и трудоустройства выпускников, материально-технического комплекса и так далее. Кроме этого, на сегодняшний момент мы реализуем те образовательные программы, как за счет средств бюджетных ассигнований, за счет средств физических и юридических лиц и целевого обучения за счет юридических лиц организаций, которые находятся на территории муниципального образования города Усинска. Основные программы, которые реализуются на сегодняшний момент в техникуме, это специалисты среднего звена, это квалифицированные рабочие служащие, это программы профессиональной подготовки, программы профессиональной переподготовки, целевого обучения, повышения квалификации и так далее. На слайде представлены объемы этих программ, которые реализуются как совместно с организациями города, так и нами самостоятельно. Далее, кратенько пройдемся по тем основным направлениям подготовки, по которым мы ведем обучение наших студентов, пришедших из Республики Коми, Ненецкого автономного округа и ближележащих районов. Такое тоже имеется, Вологодская область, Архангельская область и так далее. Итак, основными и самыми крупными блоками подготовки, которые представлен наш техникум, это 21-я укрупненная группа, это разработка эксплуатации нефтяных газовых месторождений, оператор по добыче нефти и газа. Также очень обширно представлен энергетический блок и укрупненная 13-я группа, это техническая эксплуатация обслуживания электрического и электромеханического оборудования, это теплоснабжение и теплотехническое оборудование. И
также представлен блок квалифицированных рабочих служащих по данному направлению. Кроме этого, мы реализуем такие направления, как документационное обеспечение управления архивоведения, экономико-бухгалтерский учет по отраслям и автоматизацию технологических процессов и производств в рамках блока специалистов среднего звена. Кроме этого, в техникуме присутствует также и заочная форма обучения по основным направлениям. Это разработка месторождений, это эксплуатация технического и электрического оборудования и экономико-бухгалтерский учет. Квалифицированные рабочие и служащие представлены такими основными направлениями, как оператор по добыче нефти и газа по многим направлениям, как оператор поддержания пластового давления, капитальный ремонт скважин, операторы по исследованию скважин и так далее. Это мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей, это мастер по ремонту и обслуживанию инженерных систем жилищно-коммунального хозяйства, это мастера контрольно-измерительных приборов и автоматики, это электромонтеры по ремонту электросетей. То есть это те основные блоки направлений, по которым проходят обучение студенты, по которым мы ежегодно получаем наши государственные задания, и то же самое и в этом году у нас представлено. Ижемский филиал, находящийся на территории Ижемского района, представлен такими направлениями подготовки, как мастер по ремонту и обслуживанию автомобилей, машинист дорожных и строительных машин, это повара-кондитеры и техническое обслуживание и ремонт автомобильного транспорта. То есть они ориентированы на дорожную сеть, на дорожную инфраструктуру. Так у них повелось издавна, и мы данные традиции сохраняем и продолжаем реализовывать данные направления подготовки. Давайте перейдем кратко к тому, из каких учебно-производственных объектов, посредством которых реализуются образовательные программы, состоит наш техникум. Это учебные полигоны, это учебные лаборатории и профильные мастерские. Кратко расскажу о том, что на сегодняшний момент техникум обладает 3 основными полигонами для реализации 21-й укрупненной группы по разработке нефтяных и газовых месторождений, обладает учебным полигоном, воздушной линией, кустовой площадкой по электроснабжению нефтедобывающих участков. Кроме этого, созданы такие лаборатории, как стрессоустойчивости, направленные на предотвращение всех основных 10 случаев несчастных, которые могут случиться на производстве с работником. Это тренажеры-имитаторы по добыче нефти и газа, это тренажеры по капитальному ремонту скважин, тренажерные комплексы по гидравлике и изучению жидкостей в пласте. Кроме этого, лаборатория релейной защиты и автоматики, относящиеся к энергетическому блоку. Мастерские состоят из таких элементов, как сварочные участки, лаборатории по автолаборатории, электромонтажные мастерские и иные прочие, которые уже на сегодняшний день соответствуют стандартам чемпионатных историй WorldSkills и на которых мы благополучно проводим демонстрационные экзамены для своих выпускников. Здесь на данном слайде вы можете увидеть, из каких элементов состоят наши учебные лаборатории. Это на данном слайде показаны моменты, где представлено нефтегазопромысловое оборудование, на которых студенты проходят свое обучение. Кроме этого, мы переходим к энергетическому блоку, на который это мастерские по электроснабжению, по электробезопасности, по гидравлике, где студенты отрабатывают свои навыки в реальных условиях, приближенных к производству. Кроме этого, здесь вы видите релейную защиту, стрессоустойчивость, также немножко нефтяной промышленности. Это все говорит о том, что каждый профиль закрыт теми элементами, на основании которых студент может получить качественное образование, да, практикоориентированное образование. Хотелось бы особое внимание уделить такому моменту, что наш техникум
имеет в традициях своих очень плотно работать с нашими работодателями, с нашими социальными партнерами, которые представлены на территории Республики Коми и муниципалитета в Усинске и в Ижемском районе. Основные блоки взаимодействия – это договора о социальном сотрудничестве, сетевом взаимодействии, соглашения о партнерстве и совместной деятельности. Такими основными брендами, с которыми мы работаем, являются Лукойл Энергосети, Лукойл Коми, ННК Северная нефть, Академия КИТ, Механотроника, Центр занятости населения Республики Коми и многие-многие другие компании, о которых можно говорить бесконечно, которые ежедневно, ежечасно принимают участие как непосредственно в образовательном процессе со студентами в виде практической подготовки, практического обучения, также чтение лекций непосредственно в элементах теоретического обучения и так далее. То есть это наши коллеги, которые заинтересованы в качественной подготовке студента для того, чтобы получить хороший продукт в виде выпускника и в дальнейшем трудоустроить на своих производственных объектах. На сегодняшний день техникум также может отметить высокие проценты трудоустройства, это видно на слайде. Кроме этого, основными элементами, куда устраиваются наши выпускники, это те же самые компании-партнеры, которые находятся на территории Республики Коми. Это компания «Борец», «Лукойл», «Коми», «РН-Транспорт», ННК «Северная нефть». То есть это те основные работодатели, которые находятся рядом с нами. Помимо обучения, студентам также предлагается классический та студенческая жизнь с теми элементами, с которыми им придется сталкиваться в жизни с коммуникацией, с коммуникабельностью и так далее. И мы прививаем им возможность реализовать себя через такие проекты, как «Билет в будущее», «Реализуй свой потенциал», «Профессиональное мастерство», «Чемпионатные истории WorldSkills и Bilympics». Кроме этого, мы уделяем внимание людям с ограниченными возможностями здоровья, которые тоже имеют возможность получить образование в стенах нашего техникума, и мы их также активно поддерживаем в их внеурочной деятельности. В каких основных проектах внешних мы участвуем? Это волонтерские движения, это чемпионаты WorldSkills, это Bilympics, это межрегиональные чемпионаты, такие как Yamal-Skills, в перспективе многие другие. Это участие вне конкурсов, в конкурсах профессионального мастерства предприятий, которые проходят на базе нашего техникума. Хотелось бы отметить тот факт, что в связи с тем, что обучение проходит в основном за счет бюджетных ассигнований, студенты имеют право на получение академических стипендий, повышенных стипендий, социальных стипендий, именных стипендий, такие тоже у нас присутствуют. И кроме этого проработан полноценный механизм обучения в рамках целевой подготовки через организации, с кем мы сотрудничаем. Основным моментом это случается таким образом, когда на 3-4 курсе студенты уходят на производственные практики, и предприятия для того, чтобы закрепить за собой данного специалиста, заключают трехсторонние договоры между нами, студентом, и собой, и сопровождают, материально мотивируют наших выпускников, наших студентов для того, чтобы уже готовить себе целевые кадры для своей отрасли. Какие основные перспективные направления, наверное, ждут нас в будущем? Чем мы можем заинтересовать наших потенциальных абитуриентов, желающих пройти обучение в стенах нашего техникума? Это конкурсы профессионального мастерства в 2022 году, это добыча нефти, компетенция, охрана труда, релейная защита, что на сегодняшний момент не представлено на основных базовых площадках, чемпионатных площадках, находящихся в городе Сыктывкаре, Воркута, Печора и так далее. Это поездка в Мурманск на межрегиональный чемпионат по национальной кухне, по метрологии, по добыче нефти, проведение
новых этапов, региональных этапов конкурсов «Лучше по профессии» для компаний-партнеров как энергетического блока, транспортного блока, нефтедобывающего блока. В рамках развития материально-технической базы в проектах реализовать такие моменты, как оснащение рабочим местом повар-кондитер по стандартам WorldSkills наш женский филиал, что уже на сегодняшний момент реализовано. Это обновление материально-технической базы Ижемского филиала в части передачи тяжелой строительной техники для реализации их направлений подготовки. Это реализация проекта образования по компетенциям добычи нефти, релейная защита, это получение гранта для создания данных площадок и введение в эксплуатацию учебного полигона теплотехника для также энергетического блока направлений подготовки. Как нас найти, где нас найти? Ну, конечно же, это наш официальный сайт, страничка представлена. На сегодняшний момент активно ведется прием документов от наших абитуриентов, находящихся на территории города Усинска. Кроме этого, хотелось бы отметить, что мы ждем и других абитуриентов с других районов, так как техникум также обладает общежитием студенческим и вполне пригоден для получения образования в наших суровых условиях на территории города Усинска, да, в нашем севере. Основной пакет документов, который определен для поступления, это классические заявления на бланке установленного образца, это документы, удостоверяющие личность, это документы об образовании. Кроме этого, определены дополнительные документы для комфортной работы приемной комиссии, да, с вашими документами. Ввиду образовательных стандартов, по которым реализуется направление подготовки, вступительные испытания не предусмотрены, и для в поступлении участвует ваш средний балл, который вы заработали, проходя обучение, получая его в течение 9 лет. Поступление абитуриентов рассчитано на основное общее образование, то есть наши 9 классов. Я, наверное, на этом завершу свое выступление. Если есть вопросы, я готова ответить на них. Спасибо большое Усинску. Спасибо за информацию. Я думаю, что вашу презентацию мы постараемся выложить на сайте абитуриентов, чтобы могли посмотреть все, ознакомиться и иметь все ваши контактные данные. А сейчас я хочу предоставить слово колледжу культуры имени Чисталева, одному тоже из старейших колледжей Республики Коми. Прошу вас. Здравствуйте, уважаемые абитуриенты, здравствуйте, родители, здравствуйте, коллеги. Коми Республиканский колледж культуры. Сейчас презентация откроется. В прошлом году отметил свое 65-летие, соответственно, да, мы одни из старейших образовательных организаций Республики Коми. Коми Республиканский колледж культуры. Вот эти наши все специальности, которые представлены: декоративно-прикладное искусство, народные промыслы, народное художественное творчество по видам, этнохудожественное творчество, хореографическое творчество и театральное творчество. Театральное творчество в этом году не набираем. Набор будет осуществляться в следующем году по направлению театральное творчество, театр кукол. Дальше у нас есть специальность библиотековедения. Набор производится как по очной, так и по заочной форме обучения, а также социально-культурная деятельность. Тоже набор осуществляется по очной и заочной форме обучения. Ну, подробно о нашем колледже. Это учебные здания. У нас 2 учебных здания. Одно находится на улице Ленина, 63, то есть мы тоже находимся в самом центре. И второе, учебные мастерские специальности декоративно-прикладное искусство, находятся в местечке Дырность, дом 12А, отдельно стоящее здание, очень комфортное, очень комфортабельное, достаточно оснащенное всем необходимым оборудованием для того, чтобы ребята
занимались своим творчеством. И прям, когда были сейчас, опять же, на защите конкурсных работ, выпускных квалификационных работ, ну, просто какие-то шедевры они там у нас создают. И иногда думаешь, ну как так, вроде приходили, ничего не умели, и тут на 4-м курсе такие выдают прям шедевральные работы. Сразу говорю о том, что вся информация по поступлению есть на нашем официальном сайте. Вот так выглядит страничка «Колледж культуры». Я вам сразу здесь, скажем так, да, подсказка, сайт «Колледж культуры», раздел «Абитуриентам». Мы в этом году его немножко обновили. И когда вы заходите на наш сайт, раздел «Абитуриентам», сразу видно направление подготовки, правила приема, перечень документов, которые необходимо предоставить при поступлении, способы отправки документов, то есть каким образом вы можете предоставить нам документы, какие вступительные испытания для специальностей декоративно-прикладное искусство и народные промыслы, а также народное художественное творчество по видам. Вступительные испытания уже все внесены, программы вступительных испытаний находятся также в этой вкладочке, и уже указаны даты консультаций, даты проведения вступительных испытаний тоже здесь, в вступительных испытаниях. Экран подачи документов. На сегодняшний день мы уже работаем с 15 июня, то есть практически уже 3-ю неделю, и в экране отражаются ежедневно количество поданных документов на бюджетной и коммерческой основе. Ну и в списке подавших документы вы, если не лично приносили нам документы, отправили по почте или отправили через портал Е-услуги образования, вы можете отследить, если вы в списочках и все ли документы вы предоставили или чего-то не хватает. Приемная комиссия также работает по адресу Ленина, 63, кабинет 307, ежедневно с понедельника по пятницу, с перерывом на обед с часу до 2, суббота, воскресенье, выходной. Также на нашем сайте вы, в принципе, можете ознакомиться не только с правилами поступления, но и с теми образовательными программами, которые предполагаются по любой специальности и любому направлению, которое выберете вы для поступления по очной или заочной форме обучения. Также нас можно найти в социальных сетях. Здесь вот тоже скрины представлены нашей официальной страницы ВКонтакте «Колледж культуры», и есть ссылочка. И также у приемной комиссии тоже появилась своя страничка, где вы можете также обратить внимание, посмотреть на все последние новости приемной кампании, ну и также написать сообщение с вашим вопросом или с каким-то интересующим вас моментом по поступлению или по обучению в нашем колледже. Ну и непосредственно переходим к нашим специальностям. Чего-то уехала немножко, конечно, презентация. Специальность социально-культурная деятельность, квалификация менеджер социальной культурной деятельности, срок обучения 3 года 10 месяцев. По этой специальности, как я уже сказала, набор производится как по очной, так и по заочной форме обучения. На очную форму обучения осуществляется набор на базе 9 классов, на заочную форму обучения на базе 11 классов. Сразу могу предположить вопрос, возможно ли поступить на заочное обучение, имея высшее образование. Да, возможно. Для этого также необходимо предоставить аттестат либо 11 класса, но если вы уже закончили СПО, то после 9 класса законченного СПО, то предоставить документ об образовании СПО. Но в этом случае, если у вас в документе об образовании СПО написана специальность, то поступление на второе, получается, образование СПО будет платным. Зачисление по данной специальности осуществляется на основе конкурса аттестатов. Конкурс аттестатов учитывает в этом году все предметы. То есть если в прошлом году мы учитывали только 5 профильных предметов, в этом году мы учитываем все предметы, которые есть в аттестате либо в документе об образовании. Помимо основных документов, они установленного, скажем так, порядка, они для всех образовательных организаций одинаковые, то есть это документ об образовании, копия документа, удостоверяющего личность, это паспорт. СНИЛС в этом году требуют для оформления нужной документации, естественно, заявление, и фотографии 3×4, 4 штучки. Следующая специальность – библиотековедение. Также осуществляется набор по очной и заочной формам обучения.
Квалификация библиотекарь, срок обучения 2 года 10 месяцев. То есть если все специальности обучаются 3 года 10 месяцев, то библиотекари обучаются 2 года 10 месяцев, как по очной, так и по заочной форме обучения. Также набор осуществляется на основании конкурса аттестатов. Надо сказать, что специальность библиотековедения в последние года 3 пользуется огромной популярностью среди поступающих. И даже сейчас, если раньше у нас как-то больше было народное художественное творчество, особенно хореографическое творчество был просто большой набор, вернее конкурс был большой, то в прошлом, позапрошлом году и уже даже в этом году наблюдается тенденция, что конкурс будет. Причем в прошлом году на библиотековедении у нас было 4 человека на место, учитывая, что у нас всего 8 бюджетных мест. У нас на самом деле на все отделения очень маленькое количество бюджетных мест, то есть мы выпускаем таких штучных специалистов в отрасли культуры. Конкурс аттестатов, как я уже сказала, дополнительно не только на библиотековедение, но и на другие специальности вы можете предоставить договор о целевом обучении, то есть с потенциальным работодателем, а также результаты индивидуальных достижений. Какие результаты индивидуальных достижений необходимо предоставить, вы можете посмотреть на нашем сайте в правилах приема. Там все подробненько расписано. Следующая специальность очень интересная, очень креативная. Вот тут я на фотографии попала. Декоративно-прикладное искусство и народные промыслы. Квалификация художник, мастер, преподаватель. Срок обучения 3 года 10 месяцев. Для поступления на данную специальность в первую очередь учитываются результаты творческого испытания. Поступающие на данное направление проходят 3 дня творческих испытаний. Это рисунок, живопись и композиция. И вот по результатам 3 дней прохождения творческих испытаний уже приемная комиссия составляет списки рекомендованных к зачислению. Но сразу говорим, что в этом году у нас немножко изменились критерии оценивания творческих испытаний, возвратилась бальная система. Поэтому для того, чтобы поступить на бюджетное место, которых в этом году 12, увеличилось чуть-чуть, в прошлом году мы набирали всего 10 студентов на бюджете, в этом году 12, нужно набрать, скажем так, чем больше количество баллов, тем лучше. Максимальное количество баллов 100. То есть будет выставляться совокупность за 3 творческих дня. Следующее направление – народное художественное творчество, которое состоит из хореографического творчества и этнохудожественного творчества. В этом году набор осуществляется по этим 2 направлениям. По окончанию нашего колледжа ребята получают квалификацию руководитель любительского творческого коллектива, а также преподаватель. Срок обучения 3 года 10 месяцев. И точно так же, как на ДПИ, на народное художественное творчество отбор производится по творческому испытанию. Хореографическое творчество в первую очередь, конечно же, смотрят у ребят подготовку хореографическую. Мы не говорим, что к нам идут только подготовленные танцующие дети. Может, у кого-то природные данные, не знаю, какие-то задатки есть потрясающего танцора, ребенок никуда не ходил, но при этом умеет танцевать. Этнохудожественное творчество тоже творческое испытание, все это в один день, 12 августа, и хореографы, и этнохудожественное отделение проводят творческие испытания. Если вопросы возникнут по творческим испытаниям, я готова выслушать и конкретно ответить. Еще раз повторюсь, что программы творческих испытаний уже опубликованы и находятся на нашем сайте в разделе «Абитуриентам». Кроме этого, как и другие учебные заведения, кроме учебного процесса, у нас есть, естественно, внеучебная деятельность, а так как мы учреждение культуры, мы готовим специалистов отрасли культуры, соответственно, и вся внеурочная деятельность направлена на приобщение наших студентов к участию в различных мероприятиях города, района, республики, соседних регионов именно в отрасли культуры. Гордость нашего колледжа, ансамбль песни и танцы «Пелыч Молес». Наверное, слышали, возможно, да, может, даже были на отчетных концертах. Дальше в колледже существует вокальный ансамбль «Войвовса Лебедь», состоящий из этнохудожественного отделения. В этом году у нас на базе этого художественного отделения создана вокальная мужская группа, потому что за долгое время у нас прям вот такой собрался достаточно хороший мужской хор из количества 10 человек, 10 мальчиков, у нас вот прям есть мужской хор.
этнохудожественного отделения. Тоже наша гордость, неоднократные призеры, лауреаты и победители различных конкурсов. Учебный театр Том Лов существует достаточно недавно. Здесь отличительной особенностью является то, что в учебный театр Том Лов могут ходить ребята разных специальностей. То есть это не конкретно для специальности социально-культурная деятельность или театральное творчество, нет. Сюда ходят ребята как СКД, библиотекари, то есть все направления, хореографы, ну и так далее. Театр в прошлом году достаточно активно занимался постановочной деятельностью и даже показывали свои постановки на большой сцене Дома культуры «Бумажник» в Эжве. Ну, вот такая краткая информация о нашем колледже. Будем рады вас видеть. Приходите, звоните, интересуйтесь, спрашивайте. Все, что необходимо, всю информацию предоставим. Готовы ответить на ваши вопросы. Да, ну, наверное, у меня будет такой весьма больной вопрос, да, как всегда у всех родителей возникает. К нам часто обращаются родители детей с ОВЗ и инвалидностью. Есть ли у вас возможность принятия на обучение такой категории детей? У нас осуществляется прием детей с инвалидностью, с ограниченными возможностями здоровья. В этом году мы выпустили пару человек с такими особенностями здоровья. Но скажу сразу, если это творческие специальности, просто нужно указать, что необходимо предоставить или организовать дополнительные условия прохождения творческого испытания. Но творческое испытание дети проходят на одном уровне с остальными поступающими. Если это специальность социально-культурная деятельность или библиотековедение, то тут конкурс аттестатов. Никуда не денешься. То есть конкурс аттестатов. Если конкурс аттестатов выдержите, значит поступим. Если нет, то... Спасибо. Спасибо. Еще есть вопросы? Ну, пока вот нету, да, спасибо большое. Телефончики все указаны на сайте. Вопросы можно задавать как по телефону, так и в сообщениях, либо на почту электронную. Все, спасибо. Вот, и сейчас мы хотим как бы предоставить видео Сыктывкарского медицинского колледжа имени Морозова. Современная лабораторная диагностика – это широкий спектр автоматизированных высокочувствительных методов, позволяющих оперативно получить достоверную информацию о состоянии внутренней среды пациента. На базе мастерской лабораторный медицинский анализ проводятся гистологические, биохимические и санитарно-гигиенические исследования. По данным модуля мы обучаем студентов по специальности лабораторная диагностика. Мы проводим мастер-классы среди школьников 6-11 классов в рамках проекта «Билет в будущее». Мы рассказываем им об особенностях работы медицинского лабораторного техника. Медицинский лабораторный техник выполняет исследования в соответствии с квалификационными требованиями, подготавливает свое рабочее место, дезинфицирующие растворы, регистрирует поступающий в лабораторию биологический материал для исследования, в том числе с использованием персонального компьютера, проводит обработку материала и подготовку к исследованию, стерилизацию лабораторного инструментария в соответствии с действующими инструкциями, ведет необходимую медицинскую документацию, соблюдает правила техники безопасности и производственной санитарии согласно требованиям санитарно-эпидемиологического режима, а также участвует в контроле качества проводимых в лаборатории исследований. Также на базе мастерской мы проводим курсы повышения квалификации среди старшей возрастной группы, это 50+. Также на базе мастерской мы обучаем и подготавливаем студентов и школьников для участия в конкурсе WorldSkills и Abilimpics. Мастерская оборудована современным медицинским оборудованием. Инженерное оборудование и оснащение мастерской, организация рабочих мест осуществляется в строгом соответствии с требованиями действующего законодательства, отраслевых стандартов, правил, норм и инструкций по охране труда, технике безопасности и производственной санитарии. Мастерская отвечает эстетическим и гигиеническим требованиям, оформлена информационно-наглядными материалами, постоянными и сменными учебно-информационными стендами.
Мастерская оснащена специализированной лабораторной мебелью, микроскопами, а также специализированным оборудованием. В нашей лаборатории имеются анализаторы исследования крови, анализаторы исследования мочи, микроскопы современные, бинокулярные, тринокулярные, автоматическая станция окрашивания мазков крови. На базе нашей лаборатории проводится подготовка студентов, школьников к различным конкурсам, олимпиадам. На базе мастерской «Лабораторный медицинский анализ» повышают квалификацию медицинские лаборанты по утвержденным программам непрерывного медицинского образования. Навыки и умения, приобретаемые на базе мастерской лабораторный медицинский анализ, помогают работать в клинико-диагностической лаборатории любого уровня. Фармация является одной из самых привлекательных и перспективных специальностей. Фармацевт может работать не только в аптеке, но и на аптечном складе, в научно-исследовательском институте, на фармацевтических предприятиях. Мы готовим фармацевтов на базе 9 и 11 классов. Срок обучения от 3 до 4 лет. Студенты изучают такие базовые основные направления, как реализация лекарственных средств, изготовление лекарственных форм, работа фармацевта в условиях сельской местности при отсутствии специалиста с высшим образованием. В колледже созданы все условия для обучения фармацевта, созданы кабинеты, мастерские и обучают студентов преподаватели с высшим фармацевтическим образованием, это провизоры, и фармацевты со средним специальным образованием. Мы находимся в кабинете «Учебная аптека». Здесь мы можем приготовить различные лекарственные формы. Твердые формы – порошки, жидкие лекарственные формы, различные растворы, водные, спиртовые, масляные. Можем приготовить эмульсии, суспензии, настои и отвары. Мастерская по компетенции фармацевтика работает по стандартам WorldSkills, дублирует помещение аптечной организации. А здесь студенты проводят приемочный контроль поступившего товара по таким показателям, как упаковка, маркировка, описание. Основная цель деятельности мастерской «Фармация» – это обучение студентов консультированию посетителей аптеки. Будущему специалисту недостаточно просто ориентироваться в фармгруппах и в ассортименте аптеки. Необходимо ориентироваться в дозировках безрецептурных препаратов, либо в дозировках, назначенных врачом, предупредить о побочных действиях, противопоказаниях, лекарственном взаимодействии. Студенты активно участвуют в олимпиадах, викторинах, конкурсах, чемпионатах и занимают призовые места. Для населения на базе мастерской совместно с Центром дополнительного образования и Центром занятости города Сыктывкара реализуется программа дополнительного профессионального образования, современные методы приемочного контроля, технологии изготовления лекарственных средств и консультирования посетителей аптеки. Прошедшие данную программу трудоустраиваются, что оказывает положительное влияние на развитие экономики региона. Сыктывкарский медицинский колледж активно взаимодействует с медицинскими классами, реализуя профориентационные мероприятия в рамках проекта «Билет в будущее», где школьники знакомятся с работой фармацевтов по основным направлениям деятельности. На базе колледжа проводится профессиональное обучение школьников с выдачей документа «Младший фармацевт», который дает право на трудоустройство. Сыктывкарский медицинский колледж участвует в национальном проекте образования, федерального проекта «Молодые профессионалы», а также в национальном проекте «Демография», федерального проекта «Содействие занятости». И кроме того, на базе мастерской «Фармация» проходит повышение квалификаций и профессиональную переподготовку фармацевтические работники по утвержденным программам непрерывного медицинского и фармацевтического образования. Медико-социальная помощь населению напрямую связана с медициной и охватывает широкий спектр умений и видов деятельности.
предполагает соблюдение профессиональной этики и деонтологии, а также законодательства в области здравоохранения. Специалисты в сфере медико-социальной помощи оказывают помощь в учреждениях медицинского и социального назначения, медицинских организациях различного профиля, ФАПы, амбулатории и на дому. В диагностической зоне мастерской студенты закрепляют знания, отрабатывают практические умения по субъективному, объективному обследованию пациента, оттачивают навыки пальпации, перкуссии, аускультации, учатся регистрации ЭКГ, проводят анализ электрокардиограммы, выявляют ведущие синдромы и ставят предварительный диагноз. Мастерская оборудована высокотехнологическим оборудованием. У нас имеются муляжи, фантомы, на которых мы отрабатываем манипуляции, практические навыки, которые понадобятся молодому специалисту, работающему на фельдшерско-акушерском пункте. Кроме того, на площадке у нас проходит профориентационная работа среди школьников 9-11 классов. В мастерской «Медико-социальная помощь населению» проводится обучение по дополнительным профессиональным образовательным программам повышения квалификации специалистов со средним медицинским образованием в рамках непрерывного медицинского образования. С 2021-2022 учебного года формируется готовность школьников города Сыктывкара в рамках реализации проекта «Билет в будущее». Впервые на территории Республики Коми в декабре 2021 года организован и проведен региональный чемпионат WorldSkills по компетенции «Лечебная деятельность», в котором принимали участие студенты Воркутинского, Ухтинского и Сыктывкарского медицинского колледжей. Высококвалифицированные специалисты, предоставляя целый комплекс услуг по медико-социальной помощи населению, должны демонстрировать высокий уровень персональной ответственности и самостоятельности на всех этапах работы. Комплекс медицинских услуг, направленных на сохранение, укрепление и восстановление здоровья пациента, включающий профилактику, диагностику, лечение, медицинскую реабилитацию, вносит свой вклад в улучшение качества жизни. Они имеют решающее значение для поддержания социально-психологического здоровья населения и являются одной из базисных основ развития страны. Мы находимся в мастерской «Стоматология ортопедическая», где студенты приобретают свою профессию, которая называется «Зубные техники». Мастерская «Стоматология ортопедическая» оборудована по самым современным стандартам и состоит из нескольких лабораторий разного назначения. Основная лаборатория оснащена зуботехническими столами. Здесь изготавливаются основные зубные протезы и аппараты. В полимеризационной лаборатории выплавляется восковая композиция протеза, готовятся формовки и полимеризуется пластмасса. В паяльной проводятся работы по пайке, сварке, термической обработке литья, гельс для коронок, отбеливание протезов из металла в растворах кислот. Каждый студент обеспечен индивидуальным рабочим местом, что является гордостью Сыктывкарского медицинского колледжа. В мастерской «Стоматология ортопедическая» используются настоящие расходные материалы, что очень удобно на практических занятиях. На этом столе представлены воска, с которыми мы работаем в лаборатории, а именно базисный воск, моделировочный для изготовления мостовидных протезов, воск для изготовления бюгелей, а также моделировочные воска для изготовления съемной и несъемной конструкции. Мастерская «Стоматология ортопедическая» принимает в гости взрослых и пожилых людей. Здесь проводятся занятия по уходу за протезами. А для юных, будущих стоматологов, проводятся занятия, на которых дети под руководством опытных преподавателей Сыктывкарского медицинского колледжа учатся изготавливать зубы из пластилина. На базе мастерской повышают квалификацию и проходят профессиональную переподготовку медицинские работники по утвержденным программам непрерывного медицинского образования.
Ну, вот и подошел к концу наш форум «Поступай в профессиональные образовательные организации Республики Коми». 2 дня с вами были наши колледжи и высшие учебные заведения, которые предлагали вам, уважаемые родители, и вам, абитуриенты, поступить к ним на обучение. Теперь, конечно же, слово за вами и за вашими детьми. Выбирайте профессии в нашей республике.